Сегодня у меня на столе небольшая карточная игра. Карты в ней необычные, они очень маленькие и вытянутые. Такой формат очень подходит для этой игры, потому что в ней игроки будут строить свои многоэтажки, соединяя по две карты вместе и вверх. Игра веселая, напряженная, азартная. Давайте я вам сейчас все про нее расскажу. Go Town — это небольшая, короткая по времени игра для 2-4 человек, в которой могут играть все игроки вне зависимости от возраста и настольного опыта. В составе игры всего лишь 54 карты. Все игроки за столом получают по 5 случайных карт, оставшиеся карты перемешиваются, кладутся лицом вниз в центре стола, и вы готовы играть в игру Go Town. В начале хода текущий игрок берет одну карту в руку из колоды. Теперь он может разыгрывать карты по одной до тех пор, пока хочет или может это делать, хоть все карты, хоть ни одной. Задача игроков построить дом, состоящий из 5 этажей. Как только кому-то из игроков удается это сделать, в тот же момент игра заканчивается и он объявляется победителем. Этаж — это 2 карты, которые в сумме дают 9. То есть вот я положил 5 и 4, в сумме это 9. Других вариантов у меня нет, вернее есть, но я пока не буду вам рассказывать про этот вопросительный знак. При этом нужно помнить, что если вы можете выложить половину этажа, например, вот так, надеясь, что в следующем раунде вы сможете этот этаж достроить, так делать нельзя. Вы должны построить этаж сразу, выложив обе карты. Главной фишкой игры является то, что для постройки этажа можно использовать не только карты с руки, но и незащищенные карты с верхних этажей противников. Давайте я подгляжу, что есть у моих противников. Ой, у этого прям очень богато, конечно, но не то, что мне нужно. Ну, допустим, вот так, да. Мой противник построил первый этаж, потом он построил второй этаж вот так. И в свой ход я могу построить сначала вот этот свой первый этаж, а потом взять и сделать вот так. Выложить 3, а 6 забрать у моего противника. И смотрите, у меня теперь есть второй этаж, при этом половинка этажа моего противника отправляется в сброс. А есть еще вот эта карта Джокер, которую можно использовать как карту с любым числом. То есть я прямо сейчас могу сделать вот так. Выложить, например, вот эту 3, и теперь вот этот вопросительный знак будет считаться 6. А я мог еще выложить вот эту 7, и теперь вопросительный знак будет считаться 2. Я неспроста сказал незащищенный, потому что от кражи карт вы можете их защищать. И тут мы встречаем довольно классический набор карт с эффектами, присущими играм жанра Take That. Я атакую, а у меня есть защита, а у меня карта, которая игнорирует защиту и так далее. Так в этой игре есть собака, которая кладется рядом с этажом и защищает обе карты на этом этаже от кражи. То есть вот у моего соперника была 6, и у него была вот эта 3. Я у него хотел украсть вот эту 6, но там лежит собака, я ее украсть не могу. Но есть карта с косточкой, которая убирает собаку в сброс вместе с косточкой. А еще есть карта с отбойным молотком, с помощью которой можно отправить в сброс целый этаж у противника. Опять же, если этот этаж защищен собакой, отбойный молоток она не позволит применить. Но есть карта вот с таким разрушающим шаром, который отправляет в сброс этаж вместе с собакой. А еще есть 2 карты кражи. Вот такая карта позволяет украсть карту у любого соперника, случайную, не глядя. Вот я просто беру у него из руки и забираю себе одну карту. А вот такая забирает по одной карте у каждого соперника за столом. А еще есть молочный коктейль и фудтрак с пончиками. Коктейль вы можете подсунуть любому сопернику, тогда он пропустит свой ход. А сыграв фудтрак, вы заставляете всех игроков за столом пропустить ход. То есть, по сути дела, делаете 2 хода подряд. В итоге игра не та, что кажется с первого взгляда. Вы ожидаете, что это будет игра про то, кто раньше других наберет и выложит нужные карты. А по факту это игра на терпение и тайминг.
Эта игра у меня в коллекции уже много лет. Я наиграл в нее кучу партий в разных компаниях, и чаще всего, когда все игроки за столом достигают примерно одинакового опыта в игре, все сводится к тому, что игроки стараются выждать нужный момент и неожиданно для соперников выстрелить так, чтобы уже никто не смог помешать. Обычно за один ход выстраивается 3-4, а то и все 5 этажей. Да, тут случайность играет очень важную роль. Кому-то повезет, попадутся нужные карты, кому-то нет, но партии проходят очень быстро, и вы можете несколько их сыграть за один вечер. Но именно возможность в моменте составить неожиданный хитрый план и опередить соперников, перехитрить и сделать нокаутирующий такой выпад, вот что делает игру по-настоящему крутой. Накопить у себя нужные карты, чтобы за один ход выложить этаж, выманить у соперника с помощью косточки собаку, украсть у него карту этажа, с помощью нее построить еще один, выложить перед всеми фудтрак и завершить 4-й этаж, защитив его своей собакой и заставить всех остальных нервничать, это дорогого стоит. Конечно, не всегда план срабатывает, и как назло не приходят нужные карты, да и соперники не дремлют, у них тоже свои планы уже наготове и вот-вот выстрелят. В общем, это одна из тех маленьких, немного злых, но очень веселых, простых и азартных игр. Настоятельно ее рекомендую. А на этом у меня сегодня все. С вами был Дмитрий и канал Geek Media. Играйте в настольные игры. Всего вам хорошего. Пока-пока.